После того, как Надежда Савченко станет, может стать народным депутатом, какие возможности вам это даст? Будет ли возможность задействовать европейские структуры, чтобы вытащить ее из психушки, из тюрьмы, из СИЗО? Ну, во-первых, на все эти вопросы я отвечаю, во-первых, хуже точно не будет. Защищать просто Надежду Савченко, защищать депутата Рады Надежду Савченко, наверное, второе все же лучше. Во-вторых, это дело изначально было политическое. Кто спорит? И от того, что Надежда Викторовна приняла решение участвовать от Батькивщины в качестве лидера блока в выборах в парламент, видите, это логическое следствие того, что, ага, вы вот решили использовать ее как политический молот на наковальне, российская власть, украв ее, похитив, привезя на территорию Российской Федерации от сепаратистов, Но ну, так вы получили ровно то, что и должны были получить как следствие она станет политическим символом, и вам стократности сложнее будет с ней бороться. И тогда нельзя будет сказать, мы судим военную, старшего лейтенанта, убившего российских журналистов. Какой дурак в это поверит? Будут судить парламентария. Да. Спасибо большое за разговор, спасибо, что защищаете нашу Надю.